Не хватает места для хранения продуктов? Эту проблему решит наш морозильный инлайн. К тому же мы дарим вам компактную стиральную машину. Давайте расскажу про стиральную машину. Номинальное напряжение составляет 220 вольт, мощность 210 ватт, также максимальная стирка температуры воды 50 градусов, загрузка 3,2 кг. Габариты. Диагональ составляет 30 см, высота 48 см, очень удобный и компактный. Успейте приобрести по акции.